Уважаемый Рустам Фаизович, хочу поздравить вас с вашим днем рождения. Хочу пожелать вам здоровья, счастья, долголетия, чтобы всегда у вас было хорошее настроение, чтобы вы оставались всегда таким же позитивным, активным, как можно дольше и радовали нас, своих друзей. И хотел бы спеть пару строк. Дусларыңның иң башыннан кайгы килсә сөяләм, шатланыр минутларымда алар белән сөенәм. Дуслар булса бу дөньяда яшәве җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрә. Дуслар булса бу дөньяда яшәве җиңелрәк, тормыш яманлыклары да күренми кебегрә. Будьте счастливы, пускай у вас все будет хорошо. От всей души хотелось бы поздравить Рустема Фаизовича с днем рождения. 60 лет для нас это, конечно, возраст мужчины, который чего-то достиг, что-то прожил. Вот. Но такой человек, как Рустем Фаизович, добрый, отзывчивый и тот, который свою жизнь посвятил молодежи, студентам, сколько вокруг себя собрал друзей. Вот я как бы москвич с корнями с Донбасса. Вот. И меня сюда пригласил Равиль Закарьевич. И я, можно здесь уже сказать, не один год. И мне очень приятно всегда здесь находиться. От всей души поздравляю. Могу сказать, что Рустам Фаизович тот человек, который, я думаю, уже более 10 лет он возглавляет штаб, которому, как я слышал, скоро 25 лет. Тоже хотелось бы и в этом направлении поздравить, пожелать благополучия, благословения Господне во всем, потому что без Бога мы никуда. Вот. И пусть эти добрые дела Рустам Фаизович творит, Господь во всем благословляет и любовь к людям добавляет. Это очень здорово. Спасибо и дай Бог здоровья. Сегодня большой день, большой праздник. Я пришел поздравить нашего старшего товарища, дорогого друга Рустема Фаизовича с юбилеем. Пожелать ему, во-первых, крепкого здоровья, во-вторых, счастья, благополучия, успехов во всех начинаниях, реализации всех намеченных планов. Но, конечно же, продолжать также объединять нас, татар Москвы, татар России, делать это большое дело. За это ему огромная благодарность и сердечное спасибо. С днем рождения вас, Рустем Фаизович, крепкого здоровья. Дорогой, уважаемый Рустем Фаизович, от всей души искренне хочу поздравить вас с днем вашего рождения, с такой прекрасной, замечательной датой. И хочу вам пожелать неиссякаемой жизненной энергии, достижения поставленных целей. Я думаю, у вас их еще очень-очень много. И самое главное, конечно, крепкого здоровья. Будьте счастливы. Дорогие друзья, хочется сказать первое о событии, которое происходит сейчас. Это день рождения, юбилей Рустема Фаизовича. И сколько к нему приезжает друзей, много людей хороших отовсюду. Можно сказать, что здесь вся страна и ближнее зарубежье, и казахи, и Белоруссия. И поэтому видно, что какой человек. И хочется пожелать Рустему Фаизовичу оставаться, быть таким красивым, крепким, верным, отзывчивым, какой он сейчас есть. От всей души хочу его поздравить с юбилеем. Только вперед. Только вперед, только с настроением, как обычно. Дай Бог здоровья. Ему сегодня 18, очень такой тревожный, очень интересный возраст. Человек совершеннолетия. Я желаю ему, чтобы его жизнь прошла сказочно, ярко, интересно, чтобы было полно большое количество интересных людей в его жизни. Чтобы всего, что он хотел, все это реализовалось, все его планы, цели, мечты, и чтобы окружали только близкие, родные люди, такие, как сегодня собрались в штабе татар. Рустем Фаизович, у вас вчера был юбилей. Обычно вам всегда желают счастья, здоровья, да? Как бы вы хотели, что бы вы хотели себе пожелать в первую очередь? Себе пожелать, одно из моих пожеланий, оно уже у меня давно. Это как, если вы начинаете заниматься благотворительностью, то у вас каждый год бывает потребность что-то сделать, да? Я только что приехал с Татарстана, мы были в детском доме Татарстана, мы были, в школах.
И вот поэтому вы спрашиваете про пожелания. Мне бы хотелось, чтобы я и попросил всех вместо подарков, вместо цветов. Вот у нас есть, значит, 3 мечети, которые мы принимаем участие в строительстве. Фонд Вавилова и, значит, раненым Донбасса. Мы же им отправили помощь, мы им отправили протезы. Протезы, вот это дефицит, они дорогие. Голеностопный протез отправили и 3 на кистевых. Вот сейчас мы собираем деньги на новые протезы для Донецка. Вот. Я бы хотел, чтобы вот как-то люди больше были вовлечены в благотворительность, в духовность. Вот это очень важно. Поэтому вот своим примером я пытаюсь вот это все, значит, показать уже. Ну, нынче мы решили очень громко не праздновать, потому что у нас впереди очень серьезная дата, 25-летие штаба. И поэтому вот сегодня, в частности, мы будем собирать предложения по этому юбилейной дате. Ну, в целом, значит, поэтому вот такими узкими кругами мы соберемся и, значит, так сказать, вот не сколько день рождения, а сколько поговорить о насущном, поговорить о планах на будущее и, конечно же, поделиться впечатлениями от 8-го съезда ВКТ. Вот такие у меня пожелания. А вот если помимо таких пожеланий счастья, здоровья, а может быть там долголетия? Нет, ну долголетие, конечно, минимум 150 лет, это обязательно. Конечно, пожелать бы какой-то удачи своим детям, своей семье, своим близким. Вот маме у меня 87 лет, да, вот мы ездим постоянно, ее навещаем, она уж такая старенькая сейчас. Вот хотелось бы ей здоровья пожелать, своим окружениями. И когда мы в Курбан-Байрам, значит, мы периодически делаем пожертвования, вот это вот курбан, значит, барашка нашего, и мы его делаем пожертвования для всех участников отдельно штаба. Кто со штабом завязан, кто в штаб приходит, потом мы этого здесь, значит, барашка здесь курбан аш делаем, и поэтому такое пожелание всем участникам штаба. Спасибо вам большое. Еще раз с прошедшим вас юбилеем. Наверное, еще раз хочется уже лично пожелать вам счастья, здоровья, конечно же, чтобы вы не переставали быть таким добрым, щедрым, и, конечно же, чтобы вы смогли еще обеспечить дополнительный юбилей уже 50-летия штаба татар. Мне хочется почаще этих юбилеев и почаще дней рождения. К сожалению, день рождения только раз в году. Да. Да.